привет, друзья! С вами снова я, Майнпро Воробей. И сегодня мы будем снимать, как сделать камин, и чтобы не загорелся дом. Ну, можно сделать камин, конечно, в доме из глины. Сейчас мы это и проверим. Вот, заходим сюда. И вот перед нами дом. Надо тут полочку сделать. Сейчас я доделаю пол и к вам вернусь. Ну вот, я доделал пол, и сейчас я продолжаю делать. Извините, тут неполадки остались, правда, но нам придется вот так и работать. Так, вот здесь мы копаем. Вот здесь мы прокапываем землю и берем адский камень. Ставим, а потом берем и вот так закрываем. Вот так. Потом берем вместо адского камня, берем огнем. Берем и поджигаем. И получается такой каминчик. Наслаждайтесь, друзья, на посиделках. Но осталось сделать вот трубу для дыма. Берем. Берем так и ставим. И вот и все. Камин наш готов. Кому понравилось видео, ставьте лайк.